Привет всем, друзья, или доброе утро. Сейчас у нас 10 часов утра, воскресенье. И сегодня у нас по плану поехать в Швецию, закупиться продуктами. В этом видео вы увидите, как мы это делаем. Здесь ничего поучительного нету, можно так сказать, но просто вам покажем, как мы именно ходим закупаться и затариваться продуктами в Швецию и не только в Швецию. Вы сами это увидите. Так что приятного просмотра. Итак, сейчас с Холмистранда, с дома едем до Хортона на машине. И там садимся на паром с Хортона до Моса. И уже с Моса едем до Швеции. Поехали? Короче, уже плывем на пароме. Там осталось еще где-то 10 минут. В основном он плывет где-то 20-25 минут. В зависимости тоже от погоды и от того, как быстро получается заезжать. Как вы сами можете увидеть, нам повезло, мы сразу же заехали на паром. Это очень прикольно. Не потеряли ни минуты времени. Сейчас ветрено немножко. Волны такие бьются, все машины, которые на сигнализации, все пищат, кричат, короче. Я пошел вниз, посмотрел, наша вроде бы не пищит. И вот так, короче.
Все, покупки уже сделаны, затарились. И все уже погрузили в машину, как вы увидели. Справились мы очень даже быстро и хорошо, поскольку мы уже раньше здесь были. И знали, что и где, и что нам нужно. И сегодня не надо было докупить что-то особенное. Просто мы брали все по списку, как обычно. И справились где-то за час. Мы очень молодцы, можно так сказать. И сейчас едем в МОЗ. Но на этом не заканчивается все. Дальше вы увидите. Поскольку в МОЗ, опять же, нам надо брать паром, чтобы уплыть до Хортона. Но до этого мы еще затаримся там. И вы увидите, что да и как. Погнали! Короче, по дороге остановились в Circle K на нашей любимой заправке. Взяли себе по сосиске, такой мясистой. И покушаем, берем кофе бесплатно и едем дальше в МОЗ, как и обещал. Вот это место, о котором я говорил. Наверное, многие из вас ее знают, как бы знают этот магазин. Это база Nordic. Здесь, по сути, балканские продукты, как говорят некоторые. Можно сказать, что здесь можно найти продукты, что ближе для нас, для нашей кухни.
Этот магазин очень классный. И еще по ценам. Цены здесь очень хорошие. Мы сейчас затарились и взяли себе и огурцы, и помидоры эти закатанные. И многое чего на чай, там пряники, сладости и так далее и тому подобное. Рыбу, как вы видели. Сало тоже очень вкусное. Я уже не раз здесь беру. И рекомендую. Так что это не реклама, я просто делюсь своим опытом. Так что так.